Башкирский танец «Охотник». Исполняет заслуженный артист Республики Башкортостан Рустем Мулюков. Thank you.